радио вместе. Всегда приятная компания. Доброго времени, дорогие друзья! Вы слушаете «Радио вместе». В эфире программа «Таро. Ключ к тайнам мира». И с вами я, автор и ведущая Наталья Дижур, таролог, создатель трансформационных игр с Таро, руководитель Международного центра эзотерических игровых технологий New Aeon, соорганизатор Международной ассамблеи «Культура Таро» в Израиле, которая в этом году состоится 18 апреля в Тель-Авиве. Ждем вас лично или онлайн из любой точки мира. Если вы нас слушаете 17 марта 2021 года, то это прямой эфир, а значит, вы можете принять участие и задавать вопросы. Для этого нужно написать «Хочу в эфир» на Skype «Радио вместе». Пишется латинскими буквами одним словом «Радио вместе». А ваши письменные вопросы и комментарии я буду озвучивать. «Разговоры у камина» – так называется новый цикл программ. И каждую среду вечером мы с вами, дорогие друзья, беседуем с моим гостем о Таро и не только. Гость рассказывает о себе, своем эзотерическом пути, уникальных авторских проектах и методиках, делится опытом, открывает сокровенные тайны и секреты мастерства. Итак, мы зажигаем камин. Устраивайтесь поудобнее в креслах. Сегодня у меня в гостях Юрий Хан, Санкт-Петербург, Россия, астролог, таролог с 20-летним стажем, разработал и обосновал систему астрологических соответствий в структуре Таро. Занимается теорией астрологии, Таро, диагностики и предсказаний. Создатель и руководитель философско-астрологической школы «Арканы Таро». Особое направление в школе – психология межличностных отношений, сексология, включая общую теорию половых отношений, исследования по теории магии. Добрый вечер, Юрий. Рады вас слышать. Добрый вечер. Юрий, я хочу задать вопрос самый первый о вашем детстве. Расскажите, пожалуйста, о себе немного. Из какой вы семьи? Какое образование вы получили? Именно эти вопросы очень интересуют наших радиослушателей. Ну, пожалуй, что это довольно обыкновенная история. Родился я в Ленинграде. И, правда, мама была учителем. И, надо сказать, учителем у детей с отсталым развитием. Поэтому я с детства увидел проблемных людей. И, видимо, по жизни мне так и пришлось видеть этих проблемных людей все время. Как-то так депрессивно немного начали. Нет, это не депрессивно. Вы знаете, это моя работа, собственно говоря. Я решаю проблемы других людей, помогаю им решать. Но не пугаюсь их, потому что это естественная среда моего обитания. Вот. Ну, вообще, я учился на юридическом факультете Ленинградского университета, уже сейчас Санкт-Петербургского. Но с течением времени понял, что наука юридическая меня не очень интересует. Меня интересует вообще наука. Может быть, общефилософская. Хотя путь у меня был совершенно разнообразный. Я был и воспитателем. Вот, я работал в театре в пластическом. Я долгое время работал мастером по изготовлению и изобретению мебели. То есть прошел такой рабочий путь. Но в конце 80-х годов я познакомился с астрологией. И меня это, конечно, заинтересовало. И лет 10 я самостоятельно изучал астрологию по всем книгам, которые можно было достать. В основном это был Павел Глоба. Вот. Потом поступил в институт астрологии Санкт-Петербургский. Учился у Громова, у Криворучка. Вот. Но потом так сложилось, что совершенно случайно моей соседкой по квартире оказалась гадалка, которая попросила меня купить ей на день рождения карты Таро. Я никогда не слышал про эти карты. Пошел в магазин и первый раз их увидел. Задался вопросом, что это такое. Купил какую-то маленькую книжечку по поводу этих карт. Понял, что я кое-что могу понять.
колоду так и не подарил, оставил себе. Вот. А И она зако- знает потом- об этом? Да, она потом получила другую колоду. И закончилось это тем, что месяца через 2 мы с ней вдвоем принимали клиентов. Сначала она, потом эти клиенты шли ко мне. Вау, Вот. через 2 месяца? Да, причем Такой нигде не короткий учась. путь? Это, конечно, была авантюра, но у меня было подспорье хорошее. Я решил, что все, что я прочитал про Таро, оно как бы меня не очень устраивает. Но я знал астрологию и знал, на что можно положить Таро, то есть на какую основу. И я сходу начал раскладывать расклады, связанные с гороскопом, то есть на 12 домов гороскопа. Но поскольку теории этих раскладов не существовало, я ее на ходу сочинял. Вот. Ну, собственно говоря, ушло года 2 на то, чтобы я нашел соответствие всех позиций Таро астрологическим позициям. Вот. И сначала я определился в соотношении старших арканов со знаками зодиака. Потом меня попросили написать статью в журнал «Времена года». И тут за 2 дня мне пришлось сообразить, как соотносятся со знаками зодиака фигурные карты. Но самое долгое – это числовые карты с туза до десяток. Я никак не мог понять, как их соотнести, потому что все, что предлагалось в литературе, оно было как-то несуразно. Но когда до меня это дошло, я это сделал, и получилась полноценная система. И надо сказать, что уже практически 17 лет знакомства с Таро. Каждый день я занимаюсь совершенствованием теории. Очень быстро получилось так, что у меня появились первые ученики. И превратилось это во что? Вот уже 12 лет. Каждый день я читаю лекцию о Таро. И каждый день я что-то новое понимаю. Поэтому мои ученики как бы всегда понимают, что то, что если им что-то непонятно и что-то сложно, я говорю так, вы знаете, я и сам с этими сложностями прямо сейчас столкнулся. Мы вместе будем решать эти сложности. В результате я получил понимание Таро, структуры Таро. Причем Таро не определенной колоды, а Таро вообще. Мне повезло, что я сразу столкнулся с колодой Артура Уайта. Есть такой автор самой знаменитой колоды, самой популярной. В 1910 году она вышла, и она самая продаваемая в мире и самая универсальная. То есть там нет акцента на какой-то национальности, культуре, религии. Там универсальные символы. Скажем, каких-нибудь экзотических крокодилов там нет. Там звери, которые знают во всем мире. Вот, львы, птицы и так далее. И для меня теперь сама по себе колода, не имеет значения. Мне надо только знать, какая карта выпала. Вы знаете, если есть карта императрица, то значение императрицы в любых колодах, оно всегда общее. Отличия только детальные. А по смыслу я понимаю, что такое императрица. Я понимаю, что означает каждая карта, независимо от того, как ее интерпретировал художник. Но должен отдать должное автору колоды Артуру Уайту и Эрте. Они сделали гениальный образ. И могу вам сказать, что там есть находки, которые опередили свое время. Если соотносить эту колоду с астрологией, то там есть намеки на планеты, которые еще не были тогда открыты. На Плутон, на Херон и даже на Прозерпину. И образы, которые они предложили, они абсолютно совпадают с астрологическими трактовками планет, которые появились через несколько десятков лет после того, как он нарисовал эту колоду. Так что мне чем дальше, тем больше интересно совмещение Таро с астрологией. Но что еще более интересно, я ведь веду совершенно самостоятельно авторскую школу астрологии. Я теперь на занятиях по астрологии применяю Таро. И ученики очень довольны этим способом. Потому что увидеть планету в образе, понятном человеку, в архетипическом образе, оказалось очень удобно для понимания смысла планеты. Потому что понятие планеты – это такое абстрактное. Марс, там, Венера, но максимум это боги греческой мифологии. А вот когда ты видишь рисунок, многое становится ясно. И вот такое совмещение астрологии с Таро у меня и происходит. То есть я в результате веду школу астрологии с применением Таро и школу Таро с очень хорошим знанием астрологии. И за год, а у меня курс длится 60 занятий, это где-то год и 2 месяца, раз в неделю. За год люди получают астрологические знания, которые получают в институтах за 2 года.
это очень основательная подготовка слушателей уже даже к астрологии. Ну и особенность моей школы в том, что я не разрабатываю каббалистические основы Таро, ну, по разным основаниям, которые объясняю на занятиях, что, собственно говоря, Каббала – это не просто книжку прочитать. Вот, надо бы желательно в нескольких поколениях быть каббалистом, серьезно к этому относиться, иметь доступ к настоящей информации. И поскольку западный человек в большинстве своем, в общем-то, не имеет серьезного представления о Каббале, он вполне может довольствоваться основанием для Таро в виде астрологических законов. Вот такие вот дела. То есть сейчас я веду школу, да, большую. У меня порядка 150 человек учатся одновременно, 8 групп. И... На самом деле вы заранее отвечаете на те вопросы, которые у меня тут списочком написаны, и мне хотелось их вам задать. Вот так, один за одним. Но вы, ну, вот вы забываете, что я же все это выдали. Я же предсказатель. О чем речь? Да, я не забыла. Я это просто сейчас еще раз понимаю. Все-таки у меня тут вопрос вот к тому, что сейчас я услышала. Получается, что ваша разработка соответствия астрологических арканам Таро отличается от общепринятых, скажем, в той же системе Золотой Зари, откуда, в общем, Уэйт? Это как-то по-другому? Сильно отличается. Да, пришлось, знаете, поначалу каждый, кто изучает какую-то науку, чувствует себя, дилетантом, и, соответственно, есть авторитеты в виде учителей, в виде основателей, отцов. Вот. Но чем больше ты изучаешь, тем больше понимаешь, что они на самом деле знали, а что не знали. И вот, к сожалению, кроме, видимо, Артура Уайта, все тарологи известные в астрологии, в общем, ничего не понимали. Они использовали очень простые... Как вы сейчас всех, вот прям. Я могу это доказать, да. Okay. И знаете, они ведь не астрологи были, да. А беда в том, что астрологи, которые, серьезные люди, и может нас считать это наукой, большинство людей считает это наукой, они очень снисходительно смотрят на Таро. Они очень презирают тарологов, как шарлатанов. И поэтому никогда астрологи всерьез не окунались в систему Таро. И не понимали, что это об одном же. Таро и астрология – это как брат и сестра. То есть, это две стороны одной медали. И получается, что существует где-то порядка 10-12 известных соотношений карт Таро с астрологией. И все они строятся на очень примитивном представлении об астрологии. И, может быть, вам будет интересно, для того, чтобы определить серьезность тарологической системы, можно посмотреть на то, как они соотносят вот одну карту. Это карта дьявола. С каким знаком зодиака. И вот большинство соотносит это с Козерогом. Это, видимо, да, это такое вот типичное представление, раз дьявол с рогами, то значит Козерог. И только несколько человек, 3, по-моему, системы, соотносят его со Стрельцом. Вот когда я вижу, что человек пишет, что дьявол – это Стрелец, я понимаю, что он что-то понимает. Он понимает в смысле дьявола, он понимает в смысле Стрельца. Вот. Точно так же, как, очень например... интересно, очень интересно. Да, так ваш путь к Таро через астрологию, через глубокое изучение астрологии, а потом уже Таро. Так я Да, слышу. конечно. А вот теперь получается наоборот. Я теперь столько теоретических вещей астрологических из Таро взял, что не знают астрологи. И некоторые понятия астрологические, например, 8 старших арканов, которые не имеют прямого соотношения с астрологией. Астрологи просто не представляют о том, о чем идет речь в этих картах. Вот. Например, такие как жрица, император. Вот. Особенно жрица такой символ, знаете. Вот. В рисунке жрицы есть прямо графический рисунок рисунка Плутона. А Плутон не открыт был, когда рисовалась эта колода. И вот жрица является внутренним Плутоном. Внутренняя планета в астрологии отсутствует. Они даже не подозревают о существовании вот этого качества. Вот. Так же, как внутренний Марс и так далее. Так что обогащают эти науки друг друга. Вы меня спросили про мое детство и мой путь к этому всему. Это уже было давно, когда я спросила. Мы сейчас уже с вами. Да, но я хотел разбавить немножко очень важной мысли. Вы знаете, я же был очень трезвым человеком, таким рациональным и очень социальным.
достаточно сказать, что я всю жизнь, начиная со школы, заканчивая университетом, был комсоргом класса, комсоргом курса и даже был в комитете комсомола университета большого. То есть человек, который совершенно вот не предполагал, что когда-нибудь окунется в эзотерическую область. Слушайте, ну юридическое образование точно так же. Это, ну, как бы далеко от эзотерики. Абсолютно. Юриспруденция абсолютно В другой чем и полюс. дело-то, да. Но случилось такое чудо, я попал в очень необычный театр, который, возможно, мои слушатели знают. Этот театр называется «До-театр». Но он производный театр у театра «Дерево», где руководитель Антон Надосинский. Вот. И вот в этом театре мне пришлось пройти такой глубокий психоанализ, причем пластический. Вот. Мы на сцене играли буквально и переживали матрицы Грофа, матрицы рождения. И вот все эти вещи плюс... Мне знакомо это, да. Да, ну вот и я рождался на сцене. Когда мне сказали, что меня в спектакль впустят только если я рожусь перед спектаклем ночью, мне пришлось в окружении всей труппы, значит, на полу в схватках рождаться. Если я родился, и меня в спектакль включили. Вот. Инициация. Да, это практически была инициация. Да. Но это очень сильное действие, реально действующее на психику. И кроме того, в это время появился Кастанеда, книги которого читали по мере их выхода. Вот. И вот этот эзотерический взгляд на вещи, он стал появляться. И он очень сильно закрепился, когда я впервые начал гадать и понимать, что мои ответы совпадают с реальностью, что мне, как трезвому человеку, было совершенно непонятно. Я понимаю, что можно интерпретировать любую картинку, то есть как гороскоп, например. Но я же знаю, что гороскоп, он объективно возникает из положения планет. А вот то, что трактовка карт возникает из того, что я руками вытащил сам карты, вот почему я вытаскиваю карты, которые имеют к ответу отношение. Это вообще загадка, которая до сих пор есть, но с каждым разом, с каждым раскладом я убеждался в том, что это правда. И, в общем-то, дошло до того, что я сейчас, в общем, отвечаю на любые вопросы практически, которые мне задают. И есть такое доверие к своему этому чудесному качеству, происхождение которого абсолютно непонятно. Но я понимаю, что это качество может пропасть. Поэтому я очень бережно к этому отношусь. И предваряя вопросы там слушателей, я никогда не раскладываю не по-настоящему. По-настоящему это когда я выступаю как бы в роли врача или консультанта или терапевта, и передо мной сидит пациент. Ну, клиент – это пациент. И вот если надо лечить, я лечу. Если шутя, не лечу. То есть шутя аппендицит не вырезают. И поэтому просто так знакомым разложить для интереса я не буду это делать. Во-первых, потому что я не получу ответа. Потому что ответ приносит с собой клиент вместе с вопросом. Только клиент не считывает свой ответ. Он его не понимает. Но я его понимаю с помощью карт. А во-вторых, потому что эксплуатировать вот этот дар вот несерьезно. Это значит его предать. И я вам скажу, что я уже лет 10 себе карты не раскладывал. И не нуждаюсь вообще в раскладе в картах. То есть, знаете, врач, он либо лечит болезнь, либо он сам ей болеет. И поэтому я никогда не хожу к психологам, которые сами психи. Это понятно? Кстати, вот Сергей из Москвы как раз и спрашивал, если вам нужно принять решение важное, какими методами и инструментами вы пользуетесь? Предполагаю, что, наверное, вы скажете, что вы раскладываете карты, но я слышу, что нет. Ну, вы знаете, совершенно экзотическим методом. У меня есть инструмент, называется мой собственный мозг. Вот я никаким другим инструментом не пользуюсь. То есть я доверяю только своему сознанию и учу учеников, что, знаете, когда вы лечите чужие болезни, вы сами настолько в них разбираетесь, что перестаете ими болеть. А неумение ответить на собственные вопросы по поводу собственной жизни, принять собственное решение, это вообще-то своего рода болезнь, неразвитый интеллект. Поэтому чем больше вы принимаете клиентов, чем больше вы видите судеб, разных раскладов в их жизни, тем больше понимаете свою жизнь. Поэтому у меня нет вопроса, что делать. У меня вопрос только, смогу я это сделать или нет. А вот что надо делать? Да я прекрасно и так знаю. Вот я на занятии, например, курю, да, и мне задают вопрос,
вы понимаете, что надо бросить курить? Я говорю, конечно, прекрасно понимаю. Я же не буду спрашивать таролога, бросить мне курить или нет. Вопрос, могу я это сделать или не могу? И вот в этом смысле любой человек должен ответить на вопрос, может он сделать то, что ему нужно. А вот что ему нужно, может решить только сам человек. И программирование клиента – это недопустимая вещь. Поэтому я всегда говорю о том, что может произойти, если он сделает то-то, если он сделает то-то. Какие будут исходы. А вот что он будет делать, это вообще его дело. На самом деле его дело – это право его воли принимать решения. И человек, который принимает решение даже неправильное, но принимает сам, он гораздо более ценен, чем тот, который послушал правильного совета, но сделал не свое действие. Люди должны быть свободны и имеют право на ошибки. И меня тоже спрашивают, а как же начинать гадать? Мы же плохо умеем, мы же учимся. Я говорю, вы же не скажете больному, что вы сейчас ему так не очень серьезно вырежете аппендицит, но за маленькие деньги. Вы понимаете, вы врач, режьте, так и режьте. Вот. А то, что у каждого врача на заднем дворе кладбище, это нормально. И естественно, когда я вспоминаю, что я делал первые пару лет, волосы дыбом встают. Но тем не менее, иногда угадывал очень сильно. Но нужно развиваться. Да, извините, я Юрий, заболтал да-да, вас. очень интересно вас слушать. У вас все в вашем мире, оно все на своих местах, все очень четко, понятно и жестко довольно. Вот. А Светлана из Ростова-на-Дону спрашивает у вас, Юрий, а как вы себя называете, когда проводите сеансы на Таро? Гадатель, консультант, прорицатель или как-то еще? Вообще-то, конечно, я должен быть по определению консультант, но на самом деле это диагност. Я никак себя не называю. Они обращаются ко мне, как к Юрию, который, в принципе, себя преподносит как таролог. Таролог такое достаточно нейтральное, непонятное название, потому что я буду делать? Диагностировать, предсказывать, советовать. Это вот разные тарологи по-разному себя ведут. Я диагностирую то, что было, то, что есть, и то, что будет. Вот. Прежде всего диагностирую настоящего человека, в каком он сейчас состоянии, что он сейчас может сделать. Потом предполагаю, обоснованно предполагаю будущее развитие событий. Вот. Но ни в коем случае что называется, не помогаю человеку сделать то, что ему надо. Человек должен помочь себе сам. И вот в этом отличие магии от предсказаний. Одно дело диагностировать, а другое дело лечить. Вот я не врач, который лечит. Я врач, который диагностирует и советует. А магия – это уже прямое вмешательство в события. И я считаю, насколько я знаю публику и окружение в этом эзотерическом мире, я лично еще не видел ни одного человека, который может обоснованно влиять на ход событий. Люди могут влиять на ход мышления клиента. Можно сделать с головой клиента все, что угодно. Кажется, что ваши слова даже не всерьез брошенные, но если вы гадалка, да? Типа сказали, пойдет другому перегадает. Нет. Любое слово, сказанное за столом с картами, на подсознательном уровне меняет мышление человека. Влияет на него. Это прямая манипуляция. То есть нужно обязательно ему объяснять, что все, что я сказал, это вам к сведению, но не руководство к действию. Мы, в принципе, ответственны за все, что говорим своим клиентам. И нанести вред, будучи таким консультантом, очень легко, и это, в общем, очень порочная практика. Поэтому обещать, что сейчас, вот придя ко мне, вы завтра выйдете замуж, благодаря тому, что вы у меня погадали, да нет, конечно. Я просто кое на что открыл вам глаза. Вот. Когда есть смысл выходить замуж, а самое главное, есть ли вам смысл выходить замуж, из чего это у вас такая потребность, вот, и почему вы до сих пор не замужем. Я думаю, вы понимаете, о чем я говорю. Конечно. Спасибо вам за то, что вы сказали сейчас в эфире. Я хочу еще немножко внимания на вашей школе. Я знаю, что там есть разные направления обучения. И у меня такой вопрос. Что нужно, чтобы быть принятым в вашу школу? Или вы принимаете всех? И какое направление обучения на сегодня наиболее востребовано в вашей школе?
Ну, во-первых, кроме желания заниматься у нас ничего не нужно. С точки зрения финансовой это не нагрузочно, поскольку занятия идут один раз в неделю и стоят всего 1000 рублей. Это занятие. А занимаются у меня люди со всего мира, даже с Австралии. То есть, как бы это не проблема финансового плана. Мгм. Проблема только времени. Но она решается очень просто. В нашей школе есть 2 недели допуска до проведенного занятия для тех, кто там занимается. Поэтому, если вы не пришли на занятие, вы можете в течение 2 недель прослушать запись. Вот. Ну, физически невозможно предоставить записи за весь курс, потому что у нас просто хранилище банковое не позволяет столько вот записей сохранять. Так что только время и желание. И, знаете, если человек каким-то образом добрался до моей школы, то он не случайно сюда попал. У меня А расскажите, каким образом, Юрий, можно найти вас, кстати? найти очень просто. Сайт, YouTube, что, где вас найти? Как ни странно, сайт играет второстепенное значение. YouTube. Мне так повезло, что лет 10 назад я снял первый ролик, и оказалось, что никакая другая реклама, кроме ролика, где я показываю, что я говорю, ролика с занятия, так не работает эффективно, как вот этот YouTube. У меня несколько сот записей на YouTube есть. Ну, в настоящее Я время, может быть, просмотрела, там огромное да. количество просмотров, просто грандиозное какой-то вот Да, такой и там канал. отзывы, которые идут, дают мне понять, насколько принимают люди это. И под каждым видео есть информация о том, куда позвонить или куда написать, чтобы присоединиться к обучению. Так что обучению открыты все. А на А то, что... Ютубе, Юрий, как найти? По Юрий Хан или как-то Нет, по-другому? на Ютубе называется страница «Школа Таро и астрологии Юрия Хана». Мгм. Спасибо. Если забудут, то ВКонтакте есть страница Юрия Хана. Юрия Ханов не так уж и много, так что вы на меня точно выйдете. И увидите там просто видео, связанное с картами, с астрологией. А там уже есть ссылки и на YouTube, и на все. Так что информация с YouTube самая надежная. И самое главное, что любой желающий может, просмотрев мои ролики, понять, что я реально делаю на занятии. Потому что ролики практически все это записи и элементов занятий. Ну, по часу или по 2 часа. Вот. Ну, а то, что касается, что мы предлагаем. Есть курс астрологии. Вот, это курс натальной астрологии. Он длится где-то 1,5 года с зачатками предсказательной астрологии. Это очень серьезная такая вещь, но очень интересная. И нетрадиционная во многих отношениях. Я не противоречу астрологам, я просто дополнил многие вещи, которых не было ни у одного классического астролога. Есть курс классического таро на основании Артура Уайта, колоды Уайта, Райдера Уайта, так называемая колода. И есть курс, очень интересный курс сексологии на основе эротической колоды Милы Монары. Вот, поподробнее, Юрий, пожалуйста. Да, ну вот. Почему именно эта тема? Ну, потому что, если уж брать философский вопрос, деление на женский и мужской пол – одно из основных делений в мире, которое на самом деле во многих отношениях является табу. Потому что религиозные и политические ограничения на эту тему всегда стоят. И настоящая сексология практически никем не преподается. Что там на самом деле это происходит в делении половом. Есть ян-инь, есть там разные другие деления. А вот то, что есть мужское и женское, и все поделено на мужское и женское, и почему, и зачем. И даже один из основных вопросов там Каббалы – мужчина, бог или женщина. То есть, это вопрос очень серьезный. И поэтому, так или иначе, все, что связано и с размножением, и с сексом, и с парной жизнью, и лечением друг друга, вылезает и в астрологии, и в таро классическом. Поэтому я нашел колоду, которая оказалась идеально описывает все половые отношения. Вот. И эта колода оказалась очень необычной. Как выяснилось, ну, это было лет, не знаю, 7 назад, выяснилось, что никто не знает, кто эту колоду создал. Потому что Мила Монара – это художник эротических комиксов, ну, который был еще известен тем, что он был художником у Феллини, и знаменитый фильм «Город женщин» с Мастроянни в главной роли. Он был художником этого фильма, Монара. У него тысячи эротических рисунков. А кто сделал колоду из его рисунков, было неизвестно.
И вот однажды мне довелось в Москве встретиться с одним из авторов этой колоды. Юрий, И секундочку, давайте сохраним интригу. Мы сейчас давай, уйдем на музыкальную паузу, а хорошо, потом продолжим. Интрига сохраняется. Музыкальная пауза. хорошо. Дорогие друзья, вы на волне «Радио вместе». В эфире программа «Таро. Ключ к тайнам мира». У камина мы беседуем с Юрием Ханом, Санкт-Петербург, Россия, создателем и руководителем философско-астрологической школы «Арканы Таро». Мы в прямом эфире. Вы можете задать нам свой вопрос, написав «Хочу в эфир» на Skype «Радио вместе». Пишется латинскими буквами, одним словом «Радио вместе». А ваши письменные вопросы и комментарии я озвучиваю. Юрий, в вашей школе особыми направлениями являются психология межличностных отношений и сексология. Вот мы как раз до перерыва говорили об сексологии, об этом направлении. И есть интересный у вас случай о встрече с автором эротической колоды. Да, это была совершенная случайность, но я очень благодарен руководителям издательства «Авалон Скоробеу». Это наше издательство российское, которое представитель издательства Скоробеу в Италии, в Милане. Так вот, два руководителя этого миланского издательства, они и были авторами этой колоды. То есть я взял... Я понимаю, кто это. Да, да. Я знакома с этими людьми. Да. Я взял интервью. Правда, я просто беседовал, чисто по знакомству, да, но на камеру снимал потихоньку. Разрешение получил снимать, и этот ролик есть на Ютубе. Вы можете посмотреть. Вот это самая первая информация для российских людей, кто, собственно говоря, и как сделал эту колоду. И очень интересная, забавная история, очень милый человек, с юмором прекрасным. Вот. И надо сказать, что Монара, который автор этих рисунков, ничего второго не понимает, но сначала взялся делать эту колоду, а потом затянул резину и не стал делать. Ну, тогда эти ребята сказали: ты что, деньги нам возвращать не надо, мы сами из ваших картинок соберем колоду. И собрали гениальную колоду. Вот. Я рад, что мне удалось передать им свое, значит, восхищение там, парой карт, которые выбиваются из разряда классических карт. Это, например, карта «Колесница», которая в колоде Монара представляет из себя женщину, сидящую на кинокамере, что было, собственно говоря, афишей для фестиваля фильмов Феллини. И карта «Зеркало», которая соответствует карте «Колесо фортуны». Это образы, которые в традиционном Таро, даже не рассматриваются, но они дают очень четкое описание сексологического аспекта, этих карт колеса фортуны. И что еще интересно в этой колоде, действительно есть указания на поведение мужчин и на поведение женщин. Если во всех других колодах, особенно в классической Уайта, мужчина и женщина – это все-навсего активное и пассивно действующее лицо. Мужчина – это активный персонаж, женщина – пассивный. Но это не обязательно мужчина и женщина. А вот в колоде Монара, где мужчина, там мужчина. И там четко показано, что представляет из себя мужское поведение, что представляет из себя женское поведение. И даже особенно интересно, что в первой карте маг, там женщина-маг. И в отношении сексологии все начинается с женщины, конечно. Вот. Потому что, собственно говоря, мужчина там представлен пока только как ящер, который может исполнить какие-то функции, смысл которых ему непонятен, потому что заложено в женской природе идея размножения и инстинкт размножения. И, соответственно, вся сексуальность лежит в женщине. И вот в этом смысле колода это многими воспринимается как как женская сексология. Нет, это сексология и мужчин, и женщин. Просто в большей части сексология строится на женской психике, на женской психологии. Они от природы знают, для чего это надо. Вот. А мужчины просто не знают, куда это деть, поэтому выбрасывают, куда попало. Это понятно? Юрий, я знаю, что у вас вскоре должен начаться курс сексологии в вашей школе. Вот для тех радиослушателей, которые захотят присоединиться, сроки, когда это планируется? У меня реклама везде есть этого курса, и на ВКонтакте на моей странице, и под каждым видео, под любым видео на Ютубе есть почта, куда можно написать.
Это будет в апреле, в середине апреля курс собирается, я сейчас, к сожалению, число не помню. Вот. И он будет длиться 40 занятий. Сексология у нас идет не год, а меньше года, раз в неделю. И каждый желающий может присоединиться. Но все подробности технические, они на почте будут им дан ответ. Мы ведем этот курс вместе с моей женой, с Натальей Весной. Вот. Большинство курсов ведем на пару, ну, только астрологию я веду один. Вот. И в этом есть своя прелесть, потому что женский и мужской взгляд на вопросы секса, они немножко отличаются. Отличаются, конечно. Да, ученикам удается увидеть два взгляда, но не противоречащих друг другу. Вот. Конечно, поначалу я вел этот курс, потому что и жена моя была когда-то моей ученицей. Вот. И особенно увлекает женщин то, что им рассказывает мужчина, что О ни них один самих. о них самих и, самое главное, о мужчинах. То, что никогда они не услышат от мужчин. То есть такая правда, которую они раньше не знали. И я часто сталкивался с таким мнением, что же нам это в школе-то не рассказывали, что же я полжизни не так жила. Пропустила. Вот. Да. И что интересно, на этом курсе присутствуют как молодые девочки, там 20 с чем-то, так и за 60 лет. То есть это интересно всем. Потому что, собственно говоря, отношения половые не заканчиваются с пенсией, да? Это основа жизни, да. Да, и в этом же курсе, впрочем, как в любом другом курсе, и второй в астрологии, большое внимание уделяется и детям, и воспитанию детей, и влиянию родителей на детей. То есть, это семейная психология, она тоже очень подробно разбирается. Но не с точки зрения принятой какой-то в нынешнее время там, взгляду на семейные отношения. Нет, это строго научный взгляд. То есть, логика моих рассуждений понятна слушателям. Поэтому я никогда им не говорю, что вы вот слушайте меня и запомните, что я сказал. Вы услышите меня, подумайте. Если вы также будете думать сами, то значит вы правильно все поняли. Каждый выносит собственное мнение из занятий, и для него логика того, что я говорю, она становится его логикой. То есть иногда я даже многие вещи не договариваю, слушатели сами понимают. Намеренно, конечно. Да. Скажите, Юрий, а вот основа этого курса – это колода Монара или что-то еще есть, какой-то еще инструмент есть? Нет, инструмент, естественно, в основе лежит астрология. Астрология. Колода Монары точно так же основана на астрологических законах, и, в принципе, она синхронна колоде Уайта, но она раскрывает такие вопросы, которые в Уайте не раскрываются. То есть, это как увеличительным стеклом посмотреть, ну, скажем, всего на две карты Артура Уайта, императрицу и император. Вот это мужчина и женщина. А Монара всей колоды раскрывает историю императрицы и императора. Что такое половые отношения? Мы оставим все подробности тем, кто заинтересуется и придет к вам на курс по сексологии. А у меня к вам еще есть вопросы, Юрий. Да, Мне бы хотелось, чтобы вот прямо здесь, сейчас, в эфире, в прямом, может быть, вы назовете какие-то свои еще авторские интересные методики. И понятно, что радио мы не можем показать работу с картами Таро, но хотя бы, может быть, назовите, что это за методики, для чего, кому нужны, в чем могут помочь. Ну, знаете, конечно, есть основное правило гадания: нет вопроса, нет ответа, и поэтому работаем всегда с конкретным запросом клиента. Но как общую вещь мог бы подсказать такую. Вы все знаете свой день рождения. То есть, можете представляете, какой знак зодиака по Солнцу вам соответствует. И я могу вам сказать, какие карты Таро имеют прямое отношение к вашей психологии. Вот. А если вы еще и знаете, в каком знаке зодиака у вас находится Луна, я вам скажу, какие карты Таро имеют отношение к вашей психике. Вот. Юрий, давайте... я сейчас воспользуюсь знака зодиака. Нужна дата рождения или достаточно знака зодиака? Достаточно знака зодиака. То есть это неважно, я там в начале этого знака родилась или в конце, это неважно. Это уже дополнительная Это информация, деталь. Да, это детали. Хорошо, я лев. По знаку, да, вы лев. Я лев, да. Ну, я думаю, что тут уже каждый слушатель догадался, что это карта сил, поскольку на любой карте сил нарисован лев. Старший аркан, да? Да, старший аркан сил. Но старший аркан говорит о вашем сознании, то есть это ваше восприятие мира.
Вы так воспринимаете мир. Вот. Лев, конечно, это ваша внутренняя природа, вот, и ваши страсти, и ваше здоровье, и ваша физиология, ваша психика. А девушка на этом льве, она пытается ей управлять. То есть, практически это сознание, которое либо воюет со своей природой, либо дружит с ней. Ну, как бы дрессирует. Поэтому такой человек, в общем, глупым быть не должен. Это... Очень радует. Да, но поскольку я все-таки мужчина и мои слова жесткие, не должен, это не значит, что он им не является. Он именно не должен. Особенно лев просто обязан быть думающим. Даже если не умным, но думающим. И управляющим своими подсознательными стремлениями. Вот, то есть из-за голода или из-за страха, или из-за страсти, да, он не должен терять голову. Но это все равно, что зайти в клетку со львом и быть неадекватным. Нет, тут надо контролировать каждое свое движение. И, чтобы вы понимали даже смысл карт, представьте себе, что вы, как девушка, находитесь со львом рядом. И что на колоде Уайта нарисовано? Она держит его за пасть. Почему? Она его что, гладит или ласкает? Да нет, она его отпустить не может, потому что он ее съест сразу. Это контроль. Контроль за львиной животной природой. Вот это вот сознательная сторона ваша. Так. Но там... Записала. Вот, Конспектирую. в знаке зодиака Лев есть еще младший аркан. И, естественно, это пятерки. Это 5-й знак зодиака, поэтому 4 пятерки описывают уже не ваши мысли, а ваш способ действий. Младший аркан – это действие. Поэтому, если вы посмотрите на 4 пятерки, в любой колоде, но желательно в Уайте, то это способ поведения. Пятерки не самые такие миролюбивые карты, это кризисные карты, все пятерки. Как там не так? Нет, это не кризисное. Это как раз очень наивное представление о пятерках и о 5-м доме. Конечно, когда вы включаете мозг, и вам приходится принимать собственное решение, кажется, что это кризисная ситуация. Но традиционное мнение, например, о негативе 5-ки пентаклей, да, что там на разорение, да господи, мы для чего живем? Для того, чтобы деньги копить или тратить? 5-ки – это радость. И, естественно, люди приходят с пустым кошельком, но из ресторана, недовольны. Довольны, вот. Да. А 5-й дом – это дети. Конечно, вы тратитесь на детей. И что это, считать разорением, что у вас родилось 3 детей, и теперь придется их содержать? Это тоже 5-ка пентаклей. Мы с собой в могилу ничего не унесем. Поэтому в 5-ке пентаклей люди готовы тратить то, что у них есть, на то, что их радует. А если вы покупаете цветы девушки, это что, разорение? Это все 5-ка пентаклей. Вот. А 5-ка мечей, где говорят, что вы обидели кого-то. Да вы просто сказали, что думаете. Вот. А если они обижены, то пускай на них воду возят. Вы понимаете? В этом смысле все 5-ки очень позитивны. Вот. И 5-ка кубков. Вы посмотрите, там стоит человек, печально смотрит, печально. Но даже я бы не сказал печально, становится грустно, потому что если говорить об этих вещах, есть печаль, тоска, грусть, это все разные вещи, связанные с разным временем. В настоящем мы грустим, в прошлом мы тоскуем, в будущем мы печалимся. И вот грустный человек, смотрящий на 3 упавших кубка, понимает, что сзади стоят еще 2. Да, у вас были ошибки в жизни, вы ошибались. Вы грустно смотрите на тех мужчин, которые вас не оценили. Но у вас сзади еще 2 стоят. И в этом да, у меня 3 брака. Я не знаю, последний или... Вот. Это оптимизм. Это карта оптимизма. Вот. Но есть глупый оптимизм, который радуется тому, что было, и не обращает внимания на то, что было. Радуется тому, что будет, но не обращает внимания на то, что было. Но нормальный человек, конечно, с грустью смотрит на то, что у него не очень получилось, но это не значит, что он сейчас пойдет и повесится. Он пойдет дальше. И на этой карте есть река с мостом, который надо перейти и двигаться дальше. Вот. Так что 5-ки очень хороший способ поведения. И есть еще одна карта, связанная с 5-м домом и со львом, со знаком зодиака. Это фигурная карта рыцарь жезлов. А рыцарь жезлов – это роль ваша в обществе. Ну, астрологическая. Социальная роль, да, свойственная вам. Вот. И во всех картах рыцаря жезлов там... человек на коне, причем на лихом коне, да, который... Огонь, да,
И этот конь еще не выбрал направление, куда скакать. То есть он обычно стоит, на дыбы встает, да? То есть вы готовы в любое направление ринуться, которое будет вам интересно. Ну, собственно говоря, вы сейчас этим занимаетесь, понимаете? Вы не знаете, что я скажу, но готовы реагировать на что угодно. Да, мне интересно. Вот. А интерес – это ключевой момент для льва. Так что у вас есть вот 6 карт. Сила, 4 пятерки и рыцарь жезлов, которые описывают ваше солнце, так называемое, ваше сознание, ваше сознательное поведение. Но есть еще Луна. Если кто-то знает, в каком знаке находится Я знаю. Луна, Я знаю, где у меня Луна. Она в Деве. в Деве, вот. А Луна – это подсознательные вещи. То есть, это то, что вы делаете неосознанно. Но это для вас близко и естественно. И особенно это проявляется, когда мозги выключаются. Ну, когда страшно или когда вы растерялись, не знаете, что думать, вы начинаете поступать по Луне. Так вот, Дева – это как раз колесо фортуны, которое в эротическом таро называется зеркало. Вот. И отшельник. 2 карты. Колесо фортуны и отшельник. Это сознательно. Ну, это как вы видите мир, когда у вас включается Луна. А колесо фортуны – это очень такое, знаете, деловая карта, методичная. И вы как бы выстраиваете свою радиопередачу сейчас по колесу фортуны. Вот. Ну да, а куда покатиться? Не куда покатиться, а куда вы катите. Но когда у вас появляется интерес, вы садитесь на коня рыцаря и идете за тем, что вам интересно. То есть я, заинтересовав вас, могу сбить ваше колесо фортуны. Весь регламент этой передачи. Понимаете? Вот. Ну да. Ну, соответственно, в Луне будут соответствовать 4 шестерки и еще рыцарь пентаклей. А это пахота, это специализация, профессия, это специалист какой-то, трудолюбие. Да. Да, то есть вы, в принципе, на животном уровне, на лунном, вы очень трудолюбивый человек. То есть вас трудом не испугать. Вот. Но по Солнцу вы очень увлекающийся человек, азартный. И поэтому эти 2 вещи могут друг с другом как бы соперничать. Вот. Но это только первое приближение к тому, что вы можете вытянуть из колоды Таро для себя лично. Слушайте, ну и так очень много карт, 6 карт и еще 6 карт. И да, это базовое ваше характеристика. Большое такое описание и разнообразное описание и проявлений человека. Я думаю, что все львы сейчас позавидовали мне, вернее, все остальные, кроме львов, позавидовали мне, что я услышала. И те, у кого Луна в Деве, тоже порадовались, остальные позавидовали. Но есть возможность обратиться к Юрию Хану и обучиться вот такой возможности считывать людей по картам Таро. Авторской методики Юрия. Спасибо, Юрий. Буду думать над тем, что сейчас у меня здесь я записала. Ну, если у вас еще минутка есть, я могу заинтриговать, сбив вас с колеса фортуны. Есть противоположные карты вашим картам львиным. Это карты водолейские, противоположный знак. Ну да, через зодиак, вот эти, на другом. Да, на там есть 2 карты. Там есть 3, точнее. Звезда, Луна и король мечей. Но главное звезда и Луна. Вот это то, что должно вас уравновешивать. То есть лев, конечно, стремится ко всему, что ему интересно, а звезда, как вы знаете, сливает, в общем, то, что не особенно актуально в данный момент, что несерьезно. Поэтому вот это увлечение льва, оно балансируется звездой. А звезда, в общем говоря, достаточно холодно смотрит на все, что имеет. То есть и отстраненно. Отстраненно, можно без этого обойтись. Вот. Ну и Луна тоже, которая говорит: а ты осторожность-то не забыл? Там ведь рак вылезает, ему вообще в гору лезть и свистеть там, да? И при этом еще волки, там, собаки. Воют. Да. И поэтому, когда вы на своем львином азарте куда-то рванете, карта Луна говорит: вы не забывайте, что надо быть осторожным. Это не страх, это осторожность. То это сознательно вызванный страх. Поэтому будьте осторожны. Это говорит Водолей. Ну, это как добавка к вашей характеристике. Вот. Спасибо огромное, Юрий. У меня есть к вам вот такой вопрос. Как вы можете охарактеризовать вашу собственную миссию? Какой картой Таро? Ну, вообще говоря,
тема миссии – это одна из очень важных Да, тем в можем моей много говорить, учебе. но вот мне Да, прям то есть я буквально знаю, точечно. что такое Мгм. миссия, да. Это Водолей, да, это как раз карта звезда и карта Луна. То есть обучение тому, что позволяет вам не зависеть от сиюминутного момента, особенно экономического, политического. То есть это обучение внутренней свободе. Но это свобода не львиная, а водолейская, то есть это осознанная необходимость. По сути дела, водолей – это интеллект. Поэтому быть независимо интеллектуальным, иметь на все свое мнение, вот, и не подчиняться общественному мнению там, или традиционному, вот это как раз одна из миссий. Но водолей связан еще с астрологией, поэтому моя миссия действительно научная деятельность в области астрологии для обучения людей сознательному мышлению. По сути дела, это формирование в человеке личности. Вот. Хотя, конечно, Водолей – это и оппозиция, и нестандартная жизнь, поэтому никак меня стандартным товарищем нельзя называть. Свой среди чужих, чужой среди своих. То есть для ученых я шарлатан, для шарлатанов я какой-то странный ученый. И поэтому в рамках Таро я присутствую на многих фестивалях, там уже 10 лет везде бываю, но как бы я все равно остаюсь белой вороной. Вот. Это тоже Я миссия вас очень Водолея. понимаю, Юрий, очень понимаю. Вот именно в этом. Очень красивая миссия у вас, так как вы ее описали. Мне хочется спросить вас, каков ваш личный секрет счастливых отношений? Вот секрет от Юрия Хана. Вы счастливы в браке, насколько я слышу, понимаю. И вот ваш секрет. Ну, секрет в той степени, в которой его можно обнародовать, да? Да, Это конечно. очень хорошее понимание партнера. Вы никогда не найдете партнера, идеально соответствующего вам. Вы можете очень хорошо его понять. И я, как рыба от рождения, да, у меня вообще послезавтра день рождения. Вау. Да. Заранее не поздравляем, но желаем уже всего самого лучшего. Ну, поскольку я еще профессионально занимаюсь временем, поэтому сколько мне лет даже меня особо не интересует, хотя, в общем, это 58. Но я себя чувствую без времени. Так вот, хорошее понимание партнера позволяет принести ему максимальную пользу, и можно ожидать ответной реакции. Вы не жертвенная эта любовь, а умная любовь. Вы в любом случае делаете все, что можно для партнера, а ожидаете получить все, что он сможет в силах вам дать. Вот так. Спасибо огромное. И еще, вот что бы вы могли пожелать тем нашим радиослушателям, которые только открывают для себя Таро? Я бы пожелал, что и советую всем своим ученикам: возьмите колоду не экзотическую, возьмите колоду Артура Уайта. Проверенная временем больше 100 лет, надежная колода. И посмотрите на нее непредвзято. Не читайте никаких характеристик, а посмотрите, что там нарисовано. Попробуйте сами себе честно ответить, что вы видите. Я, знаете, традиционно привожу все время в пример карту Солнца в колоде Уайта, где голый ребенок сидит на коне без седла, без узды, нет взрослых, у него не соответствующий ему флаг, он голый, на него светит солнце такое очень радиоактивное, и сзади еще стена серая, обратной дороги нет. Любая мать скажет, что это ужасная ситуация, что это очень опасная и рисковая ситуация, что так сидеть на коне можно только благодаря какому-то чуду. Ну, карта Солнца действительно в положительном варианте является чудом. Но в нормальном варианте это очень опасно. И вот традиционные какие-то абстрактные представления о том, что вот эта карта замечательна, например, карта смерти – это плохо. Вы посмотрите, что там нарисовано. Там едет скелет, он вообще улыбается. Вот. И кое-кто его встречает, как должное, там священник его встречает. То есть, короче говоря, у каждого человека есть нормальный взгляд на образы, а образы очень правильно нарисованные, и не надо прислушиваться к традиционным характеристикам или описанию этих карт. Потому что все-таки имейте в виду, что Таро произошло, с одной стороны, его создали очень умные люди, но
популярным его сделали люди очень неумные и очень с примитивными трактовками. Юрий, нам, к сожалению, нужно уже завершать программу. Да, Мне да, хотелось да. бы еще вас слушать и слушать. Я вас хочу поблагодарить от всех радиослушателей за такую интересную беседу, за приятную беседу у камина, за содержательную беседу. Нам было очень тепло с вами у камина и очень Спасибо. интересно. Вы можете прийти ко мне учиться, я буду очень рад. Благодарим вас, Юрий. Дорогие радиослушатели, будьте здоровы и счастливы. С любовью к вам и Таро. Автор и ведущая программы «Таро. Ключ к тайнам мира» Наталья Дижур. До встречи на радио «Вместе» ровно через неделю. До свидания. До свидания. Спасибо большое. Тебе еще не надоело строчить тексты и искать друзей в холодном мире аватаров? Жить по чужим правилам. Создай собственный мир, в котором ты будешь тем, кем хочешь ты. Ты можешь стать звездой эфира, автором собственной программы, музыкальным редактором, диджеем, ведущим. И уже не важно, кто ты и где ты. Теперь тебя услышат все. Интерактивное радио «Вместе». Мир без границ. Подробности на сайте радиовместе.ком.